Всем привет! Прошили Приору, 126 мотор, электропедаль, е-газ. Поставили вместо катализатора вставку 4.1. Приехали на заправку Лукойл, заправили до полного. Вот, да, вот видно. Сейчас поедем проверять, как машина едет. Салон битком, бампера, багажник тоже битком, кресло, там, оборудование и плюс 2 человека в машине. Что, едем проверять? Съемку начал. Сейчас. И что это, мать? Набери полный. Сейчас она как раз, блядь, еще лукольчика хватает. Да, до этого бензин стрёмный был налить. Сейчас немножко проедемся, Лукойл хапнем. Единственная нормальная заправка, блин, в радиусе 50 километров, блин. И то, блядь, здесь пацаны рассказали, пару раз, нахуй, блядь, левый бойлер ловили. Ловили, да? Да.
Ну ёбаный в рот, блядь. Да ебать, вообще и дизельный нахуй. Ну и тяга паровозная. Там на любой передаче. На старой Приоре, блядь, собрался. Он, блядь, трогается с пятой нахуй. Блять, была бы трасса свободна, ебаный, нормально. Смерть. Да. Да я все жду, может, стрелку положу. А здесь уже, блядь, Эту дорогу дорога уже кончилась, блядь. Да нихуя не едет. Там бабу. Так он сам все еще не едет. Опять просто уже все какие. Там мешается. Ну вот, блядь, ты свой трос взял и нихуя не едет, блядь. Тем более без тренировок, вали, нахуй. Вообще Я похуй. бы на награду сейчас ебать. Камера, не камера, вообще похуй, блядь.
Не, она раскрылась, я не смотрю, она ехать начала. Более-менее, в сравнении с тем, что было. Мотор ожил. Задышал, да. Задышал, ожил. Едет сейчас нормально. Зрителям поставить. Да. Тягость третья реально есть, тянет хорошо. Зрителям советую такие трюки на дороге не выполнять. Да, будьте аккуратнее. Всем ни гвоздя, ни жезла. Подписывайтесь на канал ТАСС Отрадный. Всем до свидания.